Всем привет! Сегодня в видео я закажу Raspberry Pi 5, мы его с вами распакуем, настроим, соберем, после этого произведем установку Raspberry Pi OS, посмотрим, как она выглядит и какие основные настройки после установки вы должны сделать. Также в этом видео расскажу о новом boot-меню, которое появилось в последнем обновлении, после чего установим ретро-консоль Recalbox, настроим ее, я покажу, как там что работает и немного поиграемся. Поэтому присаживайтесь поудобнее, а я постараюсь рассказать все коротко и понятно. Я сразу отмел покупки на Авито данных компьютеров, так как мне нужна была гарантия на это устройство и гарантия того, что оно новое. Поэтому я нашел магазин, который занимается одноплатными компьютерами, и заказал все в одном месте. Я закажу основной минимум, который мне нужен для моих экспериментов. Это Raspberry Pi 5 на 8 гигабайт, оригинальный блок питания и корпус с возможностью установки NVMe дисков, чтобы мне избежать покупки различных шляп к данной плате. Из корпусов остановлю свой выбор на корпусе Argon Neo 5. Он сразу на своем борту нам позволит установить NVMe диски, а также он компактный и не займет много места на вашем рабочем столе. Основу я уже закидал в корзину, мне еще понадобится кабель HDMI, micro HDMI. Давайте его тоже закинем в корзину, и далее я буду уже оформлять заказ и ждать своей заветной доставки. Данный заказ доехал до меня довольно быстро, упакован был хорошо. Давайте посмотрим, что же находится внутри. Ничего удивительного, внутри находится все, что мы заказали. Оригинальный блок питания, без переходников, это сразу европейская вилка, то есть мы будем использовать его сразу из коробки. Raspberry Pi 5 на 8 гигабайт. Далее из коробки достаем корпус, который мы будем использовать в нашей сборке. Я почему-то думал, что он будет немного больше, но ничего страшного, не всегда размер имеет значение. А также кабель для подключения к монитору. Блок питания без переходников, сразу с той вилкой, которая нам нужна. А также подключение к питанию самому Raspberry Pi по типу Type-C. Обычные стандартные проверки после покупки, смотрим, что ничего не сломано, нигде ничего не погнуто. Распаковываем наш корпус, здесь идет большая информативная инструкция, с помощью которой вы сможете без проблем по шагам собрать данный корпус и совместить его с Raspberry Pi. Я рассматривал различные варианты к покупке. Я хотел купить оригинальный корпус, он также идет с вентилятором, но для установки NVMe диска мне бы пришлось покупать дополнительную плату расширения, которая позволила бы мне подключать NVMe диск. А здесь все в одном. И корпус, и хаб для подключения. К тому же верхняя часть и центральное шасси данного корпуса выполнены из металла, только нижняя часть выполнена из пластика, где находится NVMe диск. Крышка, которая закрывает NVMe диск, тоже выполнена из металла для отведения тепла. Ну и давайте приступим к распаковке главного героя. Это Raspberry Pi 5 на 8 гигабайт. Для некоторых задач он, конечно, будет с избытком, но я еще до конца не знаю, для чего буду его использовать. Я точно проведу несколько экспериментов с игровыми консолями, с NAS-серверами и с установкой различных операционных систем. Для начала и стабильной работы на данном устройстве я взял M2 диск от компании Acer на 256 гигабайт. Я думаю, что для большинства задач в начале моего тестирования мне его хватит, а дальше мы с вами посмотрим, возможно заменим. Давайте уже приступать к сборке данного чуда. Я изучил инструкцию от корпуса, и там нет ничего сложного, чтобы вы не смогли повторить сами. В комплекте с корпусом идут термопрокладки. Обязательно используйте их и нанесите на Raspberry Pi, чтобы отводить лишнее тепло. Обязательно снимите с них защитные наклейки, иначе ничего должным образом работать не будет, а возможно сделайте только хуже. Устанавливаю термопрокладки согласно инструкции на два участка на самой Raspberry Pi. Убираю защитные накладки. Также удаляю защитный колпачок, куда в дальнейшем подключу вентилятор от данного корпуса. Подключаем вентилятор, все проходит довольно плавно и гладко, не прикладывайте дополнительных усилий, если что-то идет не так, обязательно перепроверьте, правильной ли стороной устанавливаете коннектор. Также в комплекте идут два шлейфа, один из которых мы сейчас будем использовать, второй остается как резервный. Подключаем его к PCI разъему на материнской плате Raspberry Pi. Вторую его часть подключаем к нижней части корпуса, куда будет установлен SSD диск. Вставляем аккуратно шлейф, после этого защелкиваем разъем.
Аккуратно сгибаем шлейф, чтобы просунуть его через ушко, чтобы направить его в нужную сторону. Аккуратными движениями вытягиваем шлейф, и теперь мы готовы подключить нижнюю часть платы. Чтобы сделать это более безопасно, я откручу саму плату, подключу шлейф и после этого установлю ее обратно. Это позволит мне более безопасно и под нужными углами устанавливать шлейф. Он довольно хрупкий и неохота его повредить, поэтому я произвожу действие именно такими способами. Вы можете сделать это действие, не извлекая плату из корпуса. После того, как я все подключил и защелкнул разъем, произвожу установку обратно. Все довольно просто, все крепится на 4 винтах, поэтому просто устанавливаем ее обратно и закручиваем. Теперь можем собрать наш сэндвич в обратном порядке. После того, как уложили все провода, закрепили корпус, крепим его 4 винтами. Обязательно при закручивании болта убедитесь, что в отверстии, через которое он будет проходить, не видно кабеля, питающего вентилятор, который подключен к Raspberry Pi. Теперь давайте установим SSD-диск. Откручиваем отсек. Крышка у данного отсека металлическая, чтобы эффективно отводить тепло. Теперь нанесем термоинтерфейс на SSD-диск, обязательно удалив защитные этикетки, чтобы работало все правильно. Откручиваем болт, которым будем крепить SSD-диск к корпусу. После этого мы можем защелкнуть SSD-диск и прикрепить его болтом. После этого можно закрывать отсек. Крепится он на 4 болтах. Если вы все делаете правильно, это выглядит примерно вот так. Давайте закручивать отсек и заканчивать нашу сборку. С верхней стороны все коннекторы остаются открытыми. Для быстрого доступа нам нужно будет откручивать всего верхнюю крышку и получать доступ к нужным разъемам. Давайте закрутим верхнюю крышку, она держится на 2 болтах. Напомню, верхняя часть полностью металлическая, нижняя пластиковая. Также на данном корпусе есть кнопка включения и выключения, это довольно удобно. После полной сборки это выглядит примерно вот так. Давайте полюбуемся данным творением. Я очень доволен, это очень компактный корпус, металл холодит руку, и я надеюсь, что он будет эффективно отводить тепло. А нам осталось только установить ножки и можем приступать к установке операционной системы. А начнем мы установку операционной системы с посещения официального сайта, где мы сможем установить утилиту для загрузки операционных систем. Она доступна для различных версий операционных систем, которые вы используете: Windows, macOS, Linux. Я использую версию для macOS, простым перетаскиванием перетягиваем ее в программы. И теперь мы уже готовы ее использовать. Запускаем. Нажимаем «Открыть». Для начала нужно выбрать устройство, на которое мы будем устанавливать операционную систему. Здесь представлен полный список всех устройств, для которых поддерживается операционная система Raspberry Pi. Выбрали устройство, теперь выбираем операционную систему, которую мы хотим использовать на нашем устройстве. В данной утилите уже представлено множество различных операционных систем. Это и Raspberry Pi OS, Lite версии, полные, с различным набором каких-то программ, Linux Ubuntu, различные медиаплееры, с помощью которых мы сможем создавать ТВ-приставки и что-то подобное, видео и аудиоплееры. Давайте посмотрим, что еще интересного мы сможем найти. Здесь мы сможем найти Recalbox, это эмулятор ретро-консолей. С ним мы ознакомимся немного позднее, далее в видео я покажу его установку. Программы для 3D принтеров, Kali Linux и различные другие версии операционных систем. Также у данной утилиты есть различные инструменты, чтобы подготовить флешку к записи операционной системы. Я подключил SD-карту через картридер и на нее произведу запись. Для начала давайте ее очистим, полностью отформатировав. Выбираем Erase, нажимаем «Да», разрешаем удалить всю информацию с нашей флешки, и флешка уже подготовлена. Нажимаем «Продолжить». Теперь за место инструмента выбираю операционную систему. Буду использовать Raspberry Pi OS с полным набором программ. Выбрали операционную систему, выбрали флешку. Также мы можем внести здесь некоторые изменения сразу до установки операционной системы. Но я предлагаю это сделать позже. Кому нужно, те данные внесут. Единственное, выключать телеметрию и обязательно нажимаем «Сохранить». Далее нажимаю «Нет», чтобы не вносить изменения. Нажимаю «Да», что подтверждаю, что все данные будут стерты. Вводим пароль от системы, в которой мы работаем, то есть от macOS. Далее ожидаем записи операционной системы. После того, как она записалась, нажимаем «Продолжить»
И приступаем уже непосредственно к сбору. Открываем нижнюю крышку, устанавливаем SD-карту. Она мне нужна будет только в самом начале. Далее я ее удалю и буду работать с SSD-диском. Далее подключаем видеовыход и подключаем питание. Также я подключаю переходник для использования клавиатуры и мышки. Далее, после того как мы все собрали, нажимаем кнопку питания и приступаем к установке операционной системы. Установка операционной системы довольно легкая. Здесь ничего нет специфического. Нажимаем далее в начале, выбираем страну, язык и тайм-зону, вводим имя пользователя и пароль. После этого нажимаем далее. Теперь нам нужно подключиться к Wi-Fi сети. Выбираем свою точку доступа, вводим пароль и нажимаем далее. Происходит подключение. Выбираем, каким браузером пользоваться по умолчанию. Нажимаем далее. Можем включить Raspberry Pi Connect. Нажимаем далее. И на этом практически установка завершена. Скачиваются обновления, устанавливаются какие-то фиксы, которые недавно вышли. После этого перезагружаем консоль и мы попадаем в операционную систему Raspberry Pi OS. Множество различных видео в интернете, что с ней можно делать, какие здесь задачи можно выполнять, я расскажу самое главное. После того, как вы установили операционную систему, обязательно обновите ее до последней версии. Обязательно обновляйте как саму прошивку, так и Raspberry Pi OS. Это позволяет пользоваться новыми функциями, которые появляются в новых релизах. Как такового BIOS здесь нет, но есть конфигуратор. Попасть в него можно через командную строку. Здесь можно производить различные настройки. Что же нас интересует? Здесь я могу включить поддержку Gen 3 своего NVMe диска и, например, обновить прошивку Raspberry Pi. Также можем изменить hostname, чтобы находить устройство в сети при дальнейшей настройке. Опять же, можете пройтись по меню, посмотреть, какие настройки интересны именно вам и изменять их под свои требования и задачи. Также я перейду в Advanced и в настройки BootOrder буду использовать последнюю версию прошивки. Это позволит мне использовать новое boot-меню, которое появилось в Raspberry Pi. Далее я объясню, о чем идет речь. Выключаем Raspberry Pi, зажимаем клавишу пробел и включаем его обратно. И у нас появляется boot-меню. Эта функция появилась совсем недавно, в новых обновлениях. Она позволяет нам выбирать загрузочный диск при старте системы, если нам это потребуется. Выключаем консоль, включаем и нажимаем клавишу Shift. Теперь мы можем устанавливать операционную систему, что-то вроде режима восстановления в macOS, только с использованием интернета, без использования носителей. Установка стандартная. Выбираем устройство, выбираем версию операционной системы, которую хотим установить, и выбираем носитель, на который установить данную операционную систему. Выбираем язык нашего интерфейса и нажимаем «Далее». После этого происходит установка операционной системы. Теперь устанавливаем утилиту внутри Raspberry Pi OS, используя консоль. Используйте вот эту команду, чтобы это установить. Теперь переходим в стандартные и видим, что данная утилита установилась. Сегодня мы уже рассмотрели различные способы установки операционной системы. Теперь давайте перейдем к установке ретро-консоли Recalbox. Выбираем носитель, SSD-диск, нажимаем «Далее», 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 вводим пароль и приступаем к установке. Процесс записи операционной системы на SSD-диск завершен. Нажимаем «Продолжить» и выключаем нашу консоль. При включении начнется установка операционной системы. Давайте так и сделаем. Выключаем Raspberry Pi и приступаем к установке операционной системы Recalbox. После включения начинается процесс установки, и мы видим различные информационные окна, как работает данная игровая консоль. Далее в видео я буду рассказывать, как туда устанавливать игры, как ее настроить, подключиться к Wi-Fi сети и использовать геймпад DualSense от PlayStation 5. Процесс установки завершен, давайте смотреть, что у нас получилось. Попадая в главное меню, мы видим различные ретро-консоли, которые поддерживаются данной операционной системой. Со всеми данными консолями мы можем взаимодействовать.
Но давайте для начала я расскажу, как загружать игры. Для этого я подключаю Ethernet кабель к Raspberry Pi, и второй его конец я подключаю к Mac Mini. Отключаю Ethernet кабель, который у меня уже подключен к ней, и подключаю тот, который мне нужен. Это позволит создать соединение и напрямую через Mac Mini кидать мне игры на ретро-консоль. Я уже скачал несколько архивов с играми для разных платформ, которые находились в открытом доступе в интернете. Они имеют различные расширения, и далее я расскажу, как правильно их подбирать и файлы с какими расширениями подходят для той или иной консоли. Давайте начинать. Для начала перейдем в сетевое окружение, чтобы найти нашу ретро-консоль. Открою его в новом окне, чтобы более детально показать, как правильно происходит перенос. Видим здесь Recalbox. Открываем его. Если у вас нет сетевого окружения в боковом меню, тогда перейдите в настройки Finder, настройки, и здесь выберите подключаемые сервера. Поставьте здесь галочку, и тогда сетевое окружение появится. Выбираем Recalbox. После подключения нажимаем Share. Здесь находим Rooms. Также здесь находятся другие различные папки, где мы можем кидать сохранения, обновлять биосы и многое другое. Переходим в Rooms. Здесь мы видим все те ретро-консоли, которые мы видели в меню. Находим нужную нам, куда хотим загрузить игры. Я буду загружать игры для PSP, поэтому открываю нужную папку. Теперь открываю папку с архивом, которую я скачал ранее. Выделяю те игры, которые хочу перенести, и простым перетаскиванием закидываем их туда. Дождемся, пока перенос игр завершится. Как понять, какие расширения подходят для той или иной папки? В каждой папке с эмулятором ретро-консоли есть файл readme. Открываем его, и здесь мы можем обнаружить те расширения, которые поддерживаются данной консолью. Давайте также перейдем в другие консоли, чтобы посмотреть, какие расширения они поддерживают. То есть для каждой консоли свои расширения. В большинстве случаев, когда вы скачиваете игровые архивы, там уже указано, в какую папку их нужно разместить. После того, как мы разместили игры, которые нам необходимы, в которые мы хотим поиграть, давайте вернемся в Recalbox, чтобы произвести дальнейшие настройки геймпада, интерфейса и всего остального. Для начала вы можете подключить любой проводной геймпад, клавиатуру или мышку, чтобы произвести первоначальные настройки. Я буду нацелен на то, чтобы подключить геймпад от PlayStation 5. Давайте начинать. Переходим в настройки контроллеров, Bluetooth подключение. Что нам нужно сделать далее? Нажимаем ОК, видим, что здесь нет девайсов, но он находится в режиме обнаружения. Теперь нам нужно произвести некоторые манипуляции с геймпадом. На выключенном геймпаде зажимаем две кнопки и держим до появления световых индикаций. После того, как геймпад начал мигать, можем отпустить эти две клавиши. Данная световая индикация означает, что геймпад готов к подключению. Вернемся в меню. После того, как мы перевели геймпад в режим сопряжения, он появляется в нашем списке. Мы его выбираем, и он полноценно функционирует. Конечно, нам нужно еще немного его донастроить, чтобы распределить конкретные клавиши на определенные задачи. Но даже без первоначальных настроек все работает. Как вы видите, уже работают кнопки, работает меню, мы можем по нему перемещаться и даже уже поиграть в некоторые игры. Но лучше, конечно, произвести настройки кнопок и распределить между ними задачи. Переходим в настройки геймпада и назначаем клавиши. Это стандартная процедура, которую вы могли встречать в различных консолях, в различных играх, поэтому просто назначайте те клавиши, которые будут вам удобны в тех или иных комбинациях. После того, как настроили геймпад, можем перейти в настройки сети. Здесь поддерживаются Wi-Fi и проводное подключение. Давайте включим Wi-Fi. Включаем его, выбираем нашу сеть, которая нам доступна, нашу точку доступа и вводим от нее пароль. Все, на этом все настройки завершены. Далее мы можем поиграться с настройками меню, визуализацией, темами, скринсейверами и другими настройками, именно влияющие на визуальную составляющую, которую мы будем видеть в нашей навигации. Поэтому передвигаемся между этими настройками, меняем значения, смотрим, какие цветовые сочетания нам больше нравятся, как располагаются наши консоли, выбрали и сохраняемся. Я думаю, что каждый подберет под себя то, что будет ему больше подходить. Давайте двигаться к следующей теме. Когда мы запускаем игровую консоль, с правой стороны у нас не отображается превью наших предстоящих игр.
Давайте посмотрим, как это должно выглядеть. Видите, в окне справа мы видим различные анимации, видео или иконки тех игр, которые нам нужны. Поэтому переходим в меню, в настройки и загрузка данных. Здесь выбираем источник, он по умолчанию один. Выбираем типы изображения, переходим различные, изменяя настройки. И после этого выбираем фильтр. Выбираем системы, которые хотим обновить. В основном нужно выбирать те системы, в которые вы добавили игры или в которых отсутствует превью. Выбрали нужные нам консоли и нажимаем загрузка данных. Система все автоматически потянет из интернета, и после этого у вас появится с правой стороны превью, различные видео, оценки для данных игр, которые вы на данный момент просматриваете. Давайте попробуем запустить одну из них, посмотрим, как это работает. Выбираем Mortal Kombat, производим стандартные настройки, видим, что все корректно работает. Конечно, графика тех годов немного печалит, но в данной ретро-игровой консоли вы можете производить настройки графики. И там мы можем настраивать различные шейдеры, разрешение экрана, сглаживание, устанавливать HD моды и многое другое. Можете перейти в настройки или посмотреть на экране, который я немного пролистаю, чтобы вы могли с ним ознакомиться. Теперь мы разобрались с базовыми настройками данной игровой консоли. Теперь после трудового дня, например, подключив его к монитору, мы можем поиграть в свои любимые ретро-игры и провести за ними часок-другой. Но маленький монитор меня не очень устраивает, поэтому подключаю ретро-консоль к телевизору. Все работает стандартно, как обычно любая консоль. Выбираем HDMI подключение, выбираем любимую игру и можем, развалившись на диване, поиграть в свои любимые ретро-игры. Сегодня мы с вами узнали очень много нового, как собрать Raspberry Pi в корпус, как установить туда различные операционные системы, установили Recalbox, научились закидывать туда игры, настраивать интерфейс, подключать геймпад и многое другое. Если у кого-то остались вопросы, обязательно пишите их в комментарии, я стараюсь всем обязательно ответить. А если вы очень внимательный зритель, обязательно прочтите описание, там вас ждет небольшой сюрприз. А я буду заканчивать данное видео, поиграю еще немного в консоль и буду приступать к созданию нового видеоролика. Всем до новых встреч!